Всем привет! Ну что, очередной видосик про мою машину Vestu SV Cross. В каком-то из видео я говорил про проблему с накладками ручек двери внутренних, то что они скрипят. И говорил то, что буду перетягивать их в кожу. То есть отдам ребятам, они все сделают. Ну вот, настало это время, я договорился. Сейчас буду снимать это с водительской двери ручку целиком. И накладки ручек с пассажирских дверей, задних и с передней. И заодно, потому что если просто перетянуть накладки, они, не знаю как, с чем им сочетаться, с рулем, с рычагом, который я перетягивал. И в итоге я решил заказать еще накладки на подлокотники. Ну, сейчас буду снимать накладки, ручку буду снимать с водительской двери. И все вам в процессе расскажу и покажу. Усаживайтесь поудобнее, и мы начинаем. Ну что, приступим к снятию. Сначала сниму сейчас водительскую ручку. Вот эту вот. Тоже ее будут обтягивать кожу. И потом займемся снятием накладок ручек двери. Вот этих вот глянцевых. Я ее немного проклеил антискрипом, но она все равно чуть-чуть скрипит. Надеюсь, что перетяжка нам поможет в этом, потому что я задние не трогал еще. Ну и выглядит это очень так неудобно, колхозно, потому что по-другому никак там не проклеишь ее, чтобы она не скрипела. Ладно, для этого нам понадобится, короче, отвертка со звездочкой, с торксом вернее, и пластиковая лопатка. Ну что, начнем с водительской ручки. Так, торкс мы отвернули. А вот снять это проблема. Проблема с этими ручками, снимать их. Я как-то раз снимал, и то там что-то поломал. Так, отщелкнули. Сначала, короче, тянете на себя, потом поднимаете вверх. Такой принцип разборки у них тут. Так, нам нужно снять блок стеклоподъемников и управление зеркалами. Так, тут такие у нас защелочки. Их нажимаем и поднимаем. Так, где тут еще у нас? Короче, значит, надо вот так вот. Просто нажимаете защелки, снимаете, короче. Возьмем лопатку. Опа. Вот так вот. Теперь соединим штекера, а потом опять соединим, когда поедем. Ну да. Так. Да, в принципе, они нам и не нужны так-то, по идее. Блок тогда не будем соединять. Потом, когда уже новую ручку перетянутую установим и соединим. Так выглядит наша ручка. Стоит она, кстати, не дешево. Обычный пластик, а стоит, если мне память не изменяет, 1500 рублей. Ладно, кидаем ее на пол. Блок на сиденье. Ну вот как-то так. Кстати, про то, что я сломал. Ну, я с кем не разговаривал, все, кто снимал эту ручку, вот в этом месте ломается крепление. Но оно так, больно-то здесь и не надо, она и так без нее крепко сидит. Короче, вот так вот, ребята, будьте аккуратнее. Но я как не пробовал аккуратно, все равно поломал, короче. Ладно. Кстати, у меня уже стерлась вот эта вот ручка. Я не знаю, почему так быстро. Скорее всего, может быть, поменяю их на глянцевые. И заодно думаю поставить сюда подсветку. Vestu надпись будет, подсветка там. Но я еще подумаю, возможно, возьму сразу модуль автоматических стекол
И заодно подсветку и новые ручки. И все в один видос сделаю, покажу вам. Так, ну что, теперь займемся другими накладками. Я думаю, с ними будет попроще. Просто лопаткой снимем их и все. Но для этого нам нужно выйти из машины. А на улице сегодня мороз, 20-очка долбанула. Сейчас уже 12. Но все равно очень даже свежо. Ладно, пойдемте снимать. Так, начнем, наверное, с этой. Ну, тут ничего сложного нету. Тут есть специальные места, чтобы подковыривать. Вон, видите, как она скрипит? Кстати, сейчас что-то не больно скрипит. Ну ладно. Так, просто подковырнули и сняли. Ничего сложного нету. Вот тут крепко сидит, так как я ее проклеил, все. Короче, саму ручку я не трогал. Я проклеил вот эти места, куда она защелкивается. Сейчас, скорее всего, придется как-то все это убирать отсюда. Понемножку, потихоньку. Ну, когда обтянем, видно будет, короче. И последняя накладочка осталась. Опа. Вот так вот. Все. Сейчас уберем все на заднее сиденье. Вот так вот. Блять, опять уже в салоне все грязно. Зима. Что вы хотели? Ну все, ребята, выдвигаемся в студию перетяжки. Отдадим накладочки. И будем ждать, заберем, установим и посмотрим, что из этого выйдет. Кстати, еще я хотел про накладки на подлокотники. Короче, вот эти ручки мы сейчас будем, накладки будем перетягивать. И получается то, что на дверной карте больше не с чем сочетаться. А там будет строчка серая, у меня я серые строчки заказал. Не с чем будет сочетаться. Я решил попробовать поставить сюда накладки. Тоже так же перетянутые. Тоже серой строчкой. Сюда вот накладочки такие устанавливаются. И эти накладки. Посмотрим, как будет все это смотреться. Я думаю, должно быть неплохо. Потому что одной здесь ей быть смысла нету. Ну все. Выдвигаемся к ребятам. Для вас будет это примерно 5 минут, 10 минут, а для меня полдня. Ну ничего, поехали. Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta learn to fight. Girlfriend, you gotta get it right. Keep your eyes on the prize. Girlfriend, you gotta get it right. You gotta want it with all your might. Girlfriend, you gotta learn to fight. I know you're gonna be alright. You wanna make your way in this crazy world. Step up, girl. Ну что, ребятки, я все забрал. Сейчас посмотрим, как все это примерно выглядит. Такая, короче, накладочка на ручку получилась. Ничего так. Кожа на ощупь приятная. И накладки на подлокотники. Короче, наши накладочки на подлокотники. Мягкие такие, там внутри, походу, поролончик. Но они и так мягкие, гнутся. Клеиться они будут на скотч 3М. Скотч хороший. Вот так вот.
Вот так вот это будет выглядеть. Еще приклеится, все будет плотнее тут. Да, так-то ничего, да, пацаны? Приклеится, вообще нормально будет. Мягко, приятно. Ну все, сейчас, короче, поедем домой. И поставим все это дело. Посмотрим, как все это будет смотреться. Все вместе с накладками. Ну все, поехали ставить. You scream on them and you just get away. Yeah, you do your things and make them all just walk away. Ooh, you've been psycho, why can't you do all the same? I know that's all not right, so how can I even escape? I don't wanna be your time. Ну что, приступим к установке. Кстати, ребят, я вам не сказал, я накладки на подлокотники взял только наперед пока попробовать. Ну, посмотрим, как будет смотреться это все сидеть. Если что, назад заказать не проблема вообще. Короче, положим их пока на воздуховода. Пускай они нагреются, скотч нагреется, чтобы лучше приклеилось. Пока займемся установкой накладок на ручки. Но сначала водительскую ручку поставлю. Я тут уже блок поставил, соединил. Кстати, пришлось повозиться, блок вообще ни в какую не лез туда. Ну, это из-за того, что обтянутый, потому что как бы поменьше стало места. Дырки нету, но дырку саморезом мы пробьем. На улице холодно, кошмар, блядь. Так что придется, ребят, ставить нам все из салона. Так, туда залезла. Теперь нам надо тут ее как-то поставить, блядь. Придется дверь все-таки открыть нам. Потому что что-то у меня тут... Ага, вижу, ничего не лезет. Вот так вот. Так, ну вот как-то так вроде как. Кстати, уже намного удобнее стало тем, что заводская ручка, она скользкая, и дверь не очень так удобно закрывать. А сейчас уже не так скользко и намного лучше. Так, а где у нас саморез? Вот саморез здесь. Так. Отвертка где? Вот наш инструмент. Отверстие нащупали и закручиваем. Сначала нужно нажать вот так вот немного. Все. Закрутили. Коврик. Кстати, думаю, может коврики заказать такие эти салонные с надписью Веста. Что-то в магазине тут был, не было таких. Были красные, синие, а с серой строчкой, ну, с серой надписью не было. Так, ну все, ручка сидит. Ничего, так нормально. Сейчас поставим накладку пассажирской двери и задних, а потом приступим к подлокотникам. Они как раз нагреются, пока скотч нагреется, и все должно четко приклеиться. Так, ну перебрался на пассажирское сиденье. Сейчас, наверное, попробую немного отклеить, где его видно, антискрип. Вот тут вот сверху только видно было, в принципе. И попробую поставить. Не знаю, как мне сейчас все это отклеится дело. По-хорошему бы фен бы, конечно. Да нет, и так нормально сходит. Тут пока не буду отклеивать. В принципе, его не видно будет. Вот
попробуем поставим накладку. Так у нас накладочка выглядит. Так, ну чё, защелкнется? Нет, просто я еще думаю, почему, потому что не защелкнуться может. Потому что вот эти защелки, тут на них кожи немного, возможно, не защелкнется. Но в принципе на некоторых нету, то должно хватить. Да, четко так защелкнулось, тяжеловато. Все, вообще никакого скрипа, ничего нету. Держаться приятно. Вообще не жалею ни денег, ни потраченного времени. Ну хотя, подождите, еще у меня тут антискрип же был проклеен. Ну хотя вот наверху основная часть скрипела. Сейчас вообще ничего не скрипит, прям тишина. Сейчас поставим задний, тоже посмотрим. Так, что, устанавливаем заднюю. Так, это у нас на ту сторону. Сейчас сразу с той стороны поставим. Защелкнулось тоже туго. Тоже вообще ничего не скрипит. Красота. Ребята, не пожалеете, если сделаете. Меня все задолбали уже с этим, то что у меня ручки скрипят, садятся и специально скрипят ими. Ну и последнюю. Вот это больше всех скрипело. Четко, да, пацаны? Придется нам сюда тоже на подлокотнички сделать. Бля, ну вообще четкарь просто. Огонь. Ну все, теперь сейчас приклеим подлокотнички еще. И нормуль. Так, ну все, накладочки у нас согрелись. Такие прям горяченькие, можно сказать. Сейчас отклеиваем скотч. Тут надо будет немного поаккуратнее, прижимать лучше. Отклеиваем скотч. Пока на коврик кинем. Кстати, хорошо, что они пластиковые, пластик такой довольно мягкий. Я думал, то, что будет, знаете, там из фанеры какой-нибудь, я не знаю. И будет торчать сильно, зазоры большие будут смотреться некрасиво. А так она такая прям очень мягкая, не слишком толстая. Нормально, короче. Так, ну чё, пробуем приклеивать. Сначала сюда вот засунем. Тут примерно делаем, чтобы на уровне ручки была. Вот тут вот сзади прижимаем и пробуем. Ну все, чё, вообще огонь. Приклеилось хорошо, зазоров нет. Сейчас дверь открою, покажу еще вам. Так, короче, смотрится на улице все это дело. Вообще круто. Смотрится, кстати, довольно так неплохо. Ну, никаких больных зазоров нету. Тут чуть-чуть совсем. Тут перепад идет на ручку уже. Нормально. Сзади тоже зазора никакого не видно. Снизу тем более. Ну а тут, да нет, вообще нормально. Я просто боялся, что будут большие зазоры, как-то некрасиво будет смотреться. Подлокотник мягкий, приятный. Ручка не такая мягкая, но на ощупь очень приятная. Короче, мне нравится. Пишите комментарии, как вам. Ну все, сейчас приклеим вторую накладочку.
на водительскую дверь. И снимем концовочку. Короче, вот так вот все у меня получилось. Так сказать, убил двух зайцев сразу. Это избавился от скрипов. Для меня, кстати, это самое главное, то, что я избавился от скрипов. Не надо заморачиваться с этим антискрипом. Просто отдал, проклеили, подтянули и ништяк. Второе, то, что теперь видок бомбический. Ну, теперь, ребята, стоит задуматься о вставках этих белых. Они теперь тут ни к чему. Возможно, можно попробовать обтянуть также кожей, ром сделать со строчкой серой. Пишите комментарии по поводу этого. Также вот эти вот сабли хромированные сверху тоже можно поменять на черный глянец. Я думаю, вообще будет топчик. Короче, жду ваших комментариев. Ставьте лайки, дизлайки. Подписывайтесь на мой канал обязательно. Скоро новый видос. Так что не пропускайте, ставьте колокольчики, чтобы не пропустить. Я с вами прощаюсь. Всем пока.